Да, я определился, я принял решение объединиться с партией Украины вперед. Я начинаю свою политическую карьеру. Во-первых, потому что это партия будущего, это партия молодых лидеров. И для Украины это будет э, определенный выбор э, между прошлым и будущим. И я сделал этот выбор для себя, и я, я верю в эту партию. Я очень, я очень уважаю Виталика, я ценю его. Ценю его вклад э, как спортсмена, как личность, э, то, что он сделал для Украины. Ну, я считаю, что два великих спортсмена в одной партии это будет слишком э, политика и спорт э, это не совсем одно и то же. Поэтому я сделал свой выбор присоединиться с партией Украина вперед. Я хочу сказать да. огромное спасибо. Спасибо за доверие. Андрей действительно гордость Украины. И сейчас пришло то время, тот момент, когда нужно поработать на страну, работать для людей. И то, что он стал плечом к плечу с нашей командой, командой нового поколения политики. И сделал свой выбор в пользу политики будущего и нового качества. Для нас это очень важно. И я верю, что вместе, одной командой, одной силой, мы сделаем все, чтобы Украина двигалась вперед. И Украина будет идти вперед.